всем! Мы на канале Мисс София, мистер Марк. А где София? Софии нету сейчас, но смотрите, какой у нас костер зато есть. Смотрите, какой костер, ребят. Все очень серьезно, все очень на серьезном уровне проходит. Так что вы не думайте, что это вам шуточки какие-то. Это очень серьезные вещи. Вот. Когда выйдет видео? Факелы мы туда, кстати, положили. Ну когда? Сегодня, когда? Когда же оно еще может быть? Тут все очень серьезно, смотрите. Все тут. Встреча рейнджеров проходит на фантастическом уровне. Все серьезно. Куча людей. Будем... Штефанский? Не надо. У меня нету. Кто сказал, что у меня Марк, тебе понравилось это факел нести? Да? Мы шли очень долго, да? Марк нес факел. 2 километра. 2 километра шли, реально? 2 километра шли. И обратно 2 километра. И обратно, да? Должны. Но Марк Еще не уже шли, устал, уже немножко устал. Ну что, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Пока-пока.